Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Камши-Укшара. Я и мои коллеги расскажем вам о главных событиях дня сегодня в программе. В Сочи состоялась встреча президента Абхазии Аслана Бжаня с министром иностранных дел России Сергеем Лавровым. В эти дни в Сухуме проходит международная научная конференция «Проблемы истории и современности Черноморско-Кавказского региона». Собор абхазских и тамбовских святых – так называется икона, которую подарили народу Абхазии тамбовские иконописцы. В Сочи состоялась встреча президента Абхазии Аслана Бжаня с министром иностранных дел России Сергеем Лавровым. Во встрече также принял участие министр иностранных дел Абхазии Инал Арзанба. Сергей Лавров подтвердил солидарность в становлении государства Республики Абхазия во всех сферах, включая развитие экономики, социальной сферы, энергетики. Глава МИД России также выразил Аслану Бжаня благодарность за постоянно оказываемую помощь бойцам, участвующим в специальной военной операции на Украине. Президент Абхазии Аслан Бжаня вручил министру иностранных дел России орден Ахтзапша первой степени. Сергей Лавров удостоен высшей государственной награды нашей страны за большой личный вклад в дело признания независимости Республики Абхазия, укрепления и развития абхазо-российских межгосударственных отношений. Подробности встречи Аслана Бжаня и Сергея Лаврова в материале Сарии Кварцхеля. Открывая встречу, министр иностранных дел России Сергей Лавров поздравил Аслана Бжаня с важными датами – 15-летием международного признания независимости Республики Абхазия и 30-летием Дня Победы в Отечественной войне. Лишний раз хочу подтвердить нашу солидарность в становлении государства Республики Абхазия во всех сферах, включая развитие экономики, развитие социальной сферы, энергетики и, конечно же, то, что касается нашего взаимодействия на международных площадках, будем продолжать расширять круг признавших Абхазию государств. Хочу выразить признательность за регулярно оказываемую гуманитарную помощь бойцам, участвующим в специальной военной операции на Украине, и рассчитываю, что эта помощь будет действительно помогать достигать результата, который обозначен в выступлениях президента Российской Федерации. Аслан Бжаня выразил благодарность руководству Российской Федерации за недавно подписанное соглашение о реализации инвестиционного проекта по восстановлению аэропорта в Сухуме. Для нас это имеет огромное значение. Мы к этому шли несколько лет. Хотел бы выразить слова благодарности за соглашение о двойном гражданстве. Это тоже имеет большое значение. И нашими гражданами данный документ был воспринят с большим воодушевлением. В том случае я хотел бы подчеркнуть приверженность руководства страны, народа Абхазии интеграционным процессом, которые реализуются на постсоветском пространстве по инициативе Российской Федерации. Мы хотим в этом участвовать, и это соответствует коренным интересам жителей Абхазии. Сегодня я знаю о том, что будет подписан межведомственный план консультации. Это тоже один шаг существенный наших контактов. Конечно же, в любом случае не могу не сказать об этом. Всемирная поддержка, исходя из наших возможностей, той спецоперации, которая проводится на Украине, вы это подчеркнули. Маски, как говорится, сняты. Недавно мы обратили внимание на то, что в парламенте Канады чествовали недобитых ветеранов СС. Все предельно ясно, о чем идет речь, с кем мы имеем дело. Поэтому в этом плане вы можете быть уверены, что мы вместе с вами и до конца. За большой личный вклад в дело признания независимости Республики Абхазия, укрепления и развития абхазо-российских межгосударственных отношений глава МИД России удостоен высшей государственной награды нашей страны – ордена Ахтзапша первой степени. Спасибо. За ваши труды в поддержке нашего народа. Низкий вам поклон. Большое спасибо. Это политика России, политика нашего президента. Мы всегда будем с вами. Спасибо большое. Сария Кварцхеля, Алексей Агухава, Абхазское телевидение.
Министры иностранных дел Абхазии и России Инал Арзанбай и Сергей Лавров подписали совместный план консультаций между внешнеполитическими ведомствами двух стран на 2024-2025 годы. Подписание состоялось в присутствии президента Республики Абхазия Аслана Бжания. Совместный план консультаций предполагает активизацию сотрудничества между внешнеполитическими ведомствами двух стран в сфере информационного сопровождения внешнеполитической деятельности, организации совместных конференций, культурных и спортивных мероприятий. Стороны договорились на системной основе проводить консультации по указанным темам. Президент Абхазии Аслан Бжания встретился с президентом Российской Федерации Владимиром Путиным. Встретится с Путиным в среду в Сочи, сообщает пресс-служба главы государства. На повестке дня актуальные вопросы двустороннего долгосрочного сотрудничества в различных областях. Аслан Бжания дал интервью российскому информагентству ТАСС. Президент Абхазии рассказал о том, какой путь прошла страна за 3 десятилетия, как строятся отношения с Россией и другими государствами и перед какими вызовами сейчас стоит абхазский народ. Глава государства затронул и тему женевских дискуссий, выразив сожаление, что до сих пор не удалось достичь подписания юридически обязывающего документа о неприменении силы. При этом президент выступает за продолжение переговоров в данном формате. В эти дни в Сухуме проходит международная научная конференция «Проблемы истории и современности Черноморско-Кавказского региона», посвященная 30-летию победы в Отечественной войне народа Абхазии и 15-летию международного признания государственной независимости нашей страны. В Музее боевой славы имени Владислава Арзанба прошло пленарное заседание. Смотрите репортаж Алики Трапш. Международная научная конференция, посвященная 30-летию победы в Отечественной войне народа Абхазии и 15-летию международного признания государственной независимости страны, позволяет раскрыть многие аспекты истории Абхазии и Кавказа в целом. Актуальность темы Отечественной войны как важнейшего исторического события заключается в том, что она остается главным фактором формирования национальной идентичности, отметил директор АБИГИ Арда Ашуба, приветствуя участников пленарного заседания Международной научной конференции. Проведение международных конференций, посвященных знаменательным датам в истории Абхазии, давно стало доброй традицией и объединяло ученых-кавказоведов из разных стран и регионов. Благодаря таким научным форумам мы с вами имеем возможность обменяться опытом, мнением, выслушать друг друга и подискутировать в дружеской, я бы сказал, братской атмосфере. Руководитель администрации президента Абисалом Кварчи зачитал приветственное письмо президента Аслана Бжания. Авторитет и опыт участников позволяют говорить о конференции как одном из наиболее значимых в Абхазии научных мероприятий в сфере общественных наук. В повестке конференции актуальны вопросы политической истории, культуры, регионального взаимодействия, содержательные дискуссии по широкому кругу актуальных проблем развития Абхазии и Черноморско-Кавказского региона, как в новейшее время, как в древнейшие и средневековые периоды. Особо следует отметить тему вклада добровольцев и диаспоры в победу Отечественной войны народов Абхазии 1992-1993 годов. Убежден, что конференция пройдет успешно и будет содействовать укреплению международного и регионального научного сотрудничества, обогатив опытом и новым знанием ее участников. Желаю вам плодотворного общения и всего наилучшего. Президент Аслан Георгиевич Бжания. Отрадно, что ученые Абхазии вместе с российскими коллегами совместно подводят итоги своей работы по истории Абхазии и Кавказа, связанной с развитием современной абхазской государственности и международных отношений, отметил в своем выступлении спикер парламента Лаша Ашуба, выразив поддержку взаимодействию абхазских и российских ученых в гуманитарной сфере. Тематика сегодняшней конференции представляется весьма актуальной и полезной. В формате сегодняшнего мероприятия у вас есть возможность обсудить различные оценки, подходы и приоритеты в отдельных областях исторической науки, наметить пути решения задач, стоящих перед ними. Дорогие друзья, благодарю организаторов за реализацию идей проведения такой представительной научной конференции. Желаю всем участникам конференции укрепления сотрудничества и реализации намеченных планов. Успешной вам работы!
От лица министра обороны Владимира Ануа участников мероприятия поприветствовал его заместитель Давид Бжания. В работе научной конференции принимают участие историки, политологи, социологи из республик Северного Кавказа, КЧР, Адыгеи, Кабардино-Балкарии, Чечни, Ингушетии. Гости также поблагодарили за возможность обмена опытом с абхазскими коллегами. Затем участники пленарного заседания выступили с докладами. Конференция абсолютно необходима, возможность и свободного общения, возможность представить мнение экспертного сообщества, ученых, широкой общественности, политикам, которые принимают решения, привлечь внимание к определенным проблемам, ну и, по крайней мере, будет определенное экспертное видение, предложения уже на, будут решения приниматься или нет, решают политики, но наш долг ученых рассказать об угрозах, возможности высказать экспертное, научно обоснованное мнение. Международная научная конференция «Проблемы истории и современности Черноморско-Кавказского региона», посвященная 30-летию победы в Отечественной войне народа Абхазии и 15-летию международного признания государственной независимости страны, проводится при поддержке АБИГИ, АГУ, Государственного комитета по репатриации и продлится до 4 октября. Алика Трапш, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. В торгово-промышленной палате состоялась встреча президента Тамила Мирцхулава с представителем палаты из ФРГ Вольфгангом Мацки, прибывшим в Абхазию в сопровождении коллег для участия в торжественных мероприятиях по случаю празднования 30-летия Победы и независимости. Во встрече приняла участие полномочный представитель МИД Абхазии в Германии Хибла Амичба. Обсуждались изменения геополитической обстановки в международной сфере, обмен опытом по вопросам организации работы представительства ТПП в Германии, а также результаты мероприятий, проведенных представительством Палаты Абхазии в ФРГ. 640 метров искусственной дорожной неровности передано Министерству внутренних дел Абхазии, организации Абаза из Карачаево-Черкесской республики. Это стало возможным благодаря договоренностям между министром Робертом Киут и руководителем Абазы Умаром Кончевым. Подробности в материале пресс-службы МВД. 11 августа министр внутренних дел Роберт Киут провел встречу с председателем организации Абаза Умаром Кончевым, в рамках которой была достигнута договоренность об оказании МВД Абхазии помощи в обеспечении безопасности дорожного движения. 1 октября в республику прибыла фура с искусственной дорожной неровностью, так называемыми лежачими полицейскими. Всего передано 640 метров дорожной неровности. В рамках нашей встречи с руководителем организации Абаза Умаром Кончевым была достигнута договоренность о предоставлении нам в качестве гуманитарной помощи искусственной неровности, которая сегодня прибыла благодаря нашим братьям из Карачаево-Черкесии, абазинам. Сделали нам такую помощь, оказали. В принципе, я считаю, что это очень важная для нас составляющая, с учетом того, что у нас сегодня ситуация на дорогах очень сложная, и данный материал нам очень необходим. И в ближайшее время мы его будем укладывать для обеспечения безопасности дорожно-транспортного движения. И в целом мы выражаем благодарность организации, нашим братьям, которые нам всегда помогают. Искусственная дорожная неровность изготовлена на Черкесском заводе резиновых технических изделий. Республике ее передали безвозмездно. Все вопросы, которые происходят в Абсне, для нас в Абазаште это то же самое, что происходит на родной земле. Поэтому когда мы обсуждали с министром вопрос о том, что мы можем предоставить искусственной неровности, есть такая возможность, сказали, конечно, хорошо, это будет очень нужно, так как это сохранит жизни людей. Даже если мы одну жизнь сохраним или здоровье, это будет безмерно важно. Поэтому я лично хотел бы поблагодарить того человека, который нам смог в этом плане это осуществить. Это Тлябичев Карабек Викторович, наш брат. Он в исполкоме нашей организации, он известный предприниматель, директор завода резинотехнических изделий в Черкесске. Он безоговорочно сказал, мы сделаем и предоставим столько материала, сколько нужно будет, даже несмотря на сумму, которая будет необходима. И вот сейчас эта фура приехала из Москвы.
Министр Роберт Кют выразил благодарность братскому народу Карачаева-Черкесии за гуманитарную помощь, подчеркнув, что братья-адыги всегда рядом с абхазским народом, как в тяжелые, так и в мирные времена. Генерал-майор милиции Роберт Кют отметил важность сотрудничества с братскими народами Северного Кавказа. Собор абхазских и тамбовских святых – так называется икона, которую подарили народу Абхазии тамбовские иконописцы. На иконе изображены святые, такие как Феофан Затворник, Лука Крымский, Андрей Первозванный, Иоанн Креститель и другие. Обрамление – дубовый киот, украшенный 12 голубками абхазской породы, символизирующими 12 лет дружбы между Тамбовом и Сухумом. Таких икон две. Одна осталась в Тамбове, другая теперь в побратимом городе Сухум. Икону создавал художник-иконописец Михаил Никольский. Ему помогали еще 10 человек. Над созданием икон живописцы трудились больше года. События, которые происходят на этой территории абхазской страны, с помощью Божьей через Тамбов, это благословение Господне. И сегодня эти святые, которые зашли в этот собор, они будут защищать духовно всех тех, кто будет приходить и лобзать эту икону. И тот, кто участвовал, тот, кто принимал участие в этом величайшем событии, вы совершили подвиг на сегодняшний день, потому что всякое даяние благо. А благое давать и благодарить всех тех, кто это делает, это необходимо всему роду человеческому. Тем более взаимоотношения России и Абхазии, они настолько духовно скреплены этими той жизнью православной, правильной. Год и 4 месяца назад задумана эта икона. Написана на гичной темпере, это стертые пигменты. Написано, как мы называем в тамбовской иконописной манере. Икона, которая святые ображают чашу. В чаше в центре Христос, который благословляет два народа благословляющим жестом. Здесь находятся мощевики с Святой землей Абхазии, Святой землей Тамбова. Икона принципиально делалась только тамбовскими и абхазскими мастерами. Доска сделана в Абхазии. Киот сделан из черешчатого дуба, плантации которого больше всего произрастают в Тамбовской области. Мы долго изучали вопрос и поняли, что чтобы на одной иконе были два народа побратима, два города побратима, такого еще не было. Были отдельно избранные святые, иконы всех святых тех или иных земель и территорий, но чтобы вместе это впервые. Но здесь нет канонических нарушений, это крайне важно. Вокруг 12 голубков абхазской породы, тамбовские пока свою не вывели, поэтому 12 лет побратимства, 12 голубков, которые не улетают, не прилетают, они находятся здесь. Не случайно все голубки сидят на облаках. И основной текст: «Все святые, молите Богу о нас». На повестке дня очередного заседания Сухумского городского собрания 4 вопроса. Депутаты рассмотрели письмо главы администрации Сухума Беслана Эшба с ходатайством о переименовании улицы имени Чернявского на улицу имени Салыбия Ардзенба. Обсудили вопрос о повышении размера оплаты за обучение в детских музыкальных школах, школах искусств и художественной школы до 1200 рублей. Ранее эта сумма составляла 600 рублей. Рассмотрели письмо об установлении мемориальной доски в память о герое Абхазии, фотокорреспонденте Андрее Соловьеве. Решено установить доску у места его гибели на фасаде дома номер 53 на улице имени Владимира Аршба. Также были внесены изменения в бюджет столицы на этот год. Депутаты увеличили расходы на 50 миллионов рублей, поддержав ранее принятое решение парламента. Сумму направят на расселение жителей аварийного дома, который расположен на улице Назадзе. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению гидрометцентра, в среду 4 октября на территории Абхазии ожидается переменная облачность, местами дождь, гроза. Температура воздуха ночью 13-18, днем 20-25 градусов. Температура морской воды 24 градуса.
На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.